Покажу кровать и матрас, которые мы купили, и расскажу, почему задержали машину доставки на 1,5 часа. Когда занесли все коробки, оказалось, что у кровати нет подъемного механизма и тумбочек для белья. Через 1,5 часа поиска договорились, что завтра нам довезут механизм от кровати. Отпустили доставку, начали собирать кровать и нашли в коробках подъемный механизм. Но, как оказалось, поздно вечером, когда муж стал собирать прикроватные тумбочки, у одной тумбы нет заднего полика. Получается, что днем искали не ту запчасть. А кровать классная. Места для хранения очень много. Думаю, целый метровый шкаф поместится. Пока даже не всю площадь заполнила. Кому мало шкафов, кровать с подъемным механизмом — выход. Доставать вещи удобнее, чем из шкафа с верхних полок. Положили матрас, и я обалдела, какой он высокий. Как в отелях. Непривычно даже. В магазине он не казался таким большим. Очень удобно заправлять постель. Вообще не нагибаюсь. Как будто к столу подошла скатерть поправить. Спать тоже очень удобно.